В эфире программа «Актуальное интервью», в студии Василий Раченко. Здравствуйте. За последние 5 лет в регионе более 2000 детей-сирот смогли обрести новые семьи. В 2016 году в Государственном банке данных количество детей-сирот и детей, оставшихся без попечения родителей и подлежащих семейному устройству, составляло 644 ребенка. При этом количество семей, желающих принять детей, в последние годы возросло. Но в чем трудности устройства детей в приемные семьи, расскажет наш гость Эдуард Кондратьев, директор Республиканского центра содействия семейному воспитанию. Эдуард Владимирович, здравствуйте. Здравствуйте. Чем занимается непосредственно ваш центр? Устройство детей в семьи – безусловно, приоритет государственной политики. И наш центр содействия семейному воспитанию, который в прошлом году отметил 95-летие, больше известен под названием «Дом ребенка», занимается устройством детей в семьи, там, где возможно в кровные и невозможно в замещающие. По итогам прошлого года у нас показатель устройства составил более 70% детей от общего количества, которое к нам поступило. Помимо этого, в центре, помимо медицинской сопровождающей, появилась социальная направленность. Мы стали подведомственным учреждением Министерства труда и социального развития Республики Саха-Якутия, получили лицензию на образовательную деятельность, и для наших ребятишек увеличен возраст пребывания до 7-летнего возраста, и дети получают федеральный государственный образовательный стандарт дошкольного образования. Помимо этого, учреждение получило лицензию на дополнительное профессиональное образование. Мы занимаемся подготовкой и повышением квалификации специалистов, которые работают в социальной сфере, в первую очередь специалисты органов опеки и попечительства. Помимо той медицинской деятельности, которой по-прежнему мы занимаемся, в целях сохранения и укрепления здоровья обучающихся и воспитанников, проводим по тем полномочиям, которые переданы министерством, школу приемных родителей, то есть непосредственно курируем вопросы опеки и попечительства в Республике Саха-Якутия. Довольно широкий перечень у вас полномочий и действий, которые вы осуществляете. Сколько на сегодня приемных детей в Якутии и сколько детей устроены в приемные семьи? По итогам прошлого года статотчеты сдаются у нас 233 приемные семьи, 634 ребенка, которые воспитываются в приемных семьях. Нужно сказать, что помимо приемных семей две формы у нас устройства в семье существуют. Это усыновление и опека, которая в свою очередь делится на возмездную и безвозмездную. Вы уже отметили, что количество детей в республике устраивается ежегодно достаточно высокое, и наш субъект является одним из лучших в Российской Федерации по устройству детей в семьи. Почти 90% детей от общего количества детей-сирот, детей, оставшихся без попечения родителей, по итогам прошлого года их 4421 устроены в семьи. Приемные семьи в прошлом году устроено 53 ребенка. Сколько еще семей готовы принять детей-сирот и детей, оставшихся без попечения родителей? Есть ли такие цифры? Радует тот факт, что количество желающих принять на воспитание в семью в целом увеличивается в Республике Саха-Якутия. И понятно, что в первую очередь это должен быть осознанный шаг родителей и лиц их заменяющих, которые готовы принять в семью ребенка. Понятно, что учет этих детей ведется по месту жительства органами опеки и попечительства, а также Республиканским банком данных детей-сирот, детей, оставшихся без попечения родителей. На сегодняшний день на учете состоит 92 семьи. В Государственном банке у нас на сегодня 485 ребятишек. Какие требования предъявляются к приемным семьям и могут ли взять ребенка неполные семьи? В соответствии с Семейным кодексом ограничений нет, но в первую очередь, как я уже сказал, это готовность самого родителя, законного представителя стать таковым и нести ответственность, безусловно. Нет ограничений, это может быть полная семья, неполная семья. Единственное ограничение, что если брак не зарегистрирован, то приемным родителем в соответствии с Семейным кодексом может стать только один член семьи, если брак не зарегистрирован. Как финансово помогает государство приемным семьям на сегодня? Какие действуют программы, льготы, может быть? Понятно, что большая часть наших родителей, законных представителей, которые берут на воспитание в семью, большей частью альтруисты. То есть посыл финансовый не является главенствующим, что абсолютно правильно. В то же самое время государство выделяет соответствующую финансовую, несет нагрузку для того, чтобы помочь в сопровождении этих семей. Главные выплаты касаются то, что вы задали вопрос приемных семей, это денежное вознаграждение приемным родителям и патронатным воспитателям,
Любая выплата в регионе и в Российской Федерации в целом зависит от массы факторов. Это от пола, от возраста ребенка, от состояния здоровья, в том числе может быть наличие инвалидности, если она присутствует. И поэтому речь идет о средних размерах. Денежное вознаграждение по республике выплаты составляют более 24 тысяч рублей. Помимо этого, ежемесячные выплаты идут на содержание ребенка как такового. Тоже я уже сказал, от каких показателей они зависят, и в среднем этот размер составляет 19,5 тысяч рублей. Есть выплаты, которые касаются определенной категории тех же инвалидов, разовые федеральные выплаты, более 220 тысяч рублей. Есть выплаты, которые касаются детей, если семья принимает больше 10 ребятишек, включая своих кровных. Есть федеральная выплата более 700 тысяч рублей. Есть единовременные выплаты, федеральные и республиканские, вне зависимости от формы устройства, или это усыновление, или это опека. 32 тысячи в среднем – это федеральные выплаты, 28 за счет республики. Выделяются также земельные участки. И раньше у нас существовала форма, такая как семейные детские дома, которая не смогла существовать в силу измененного федерального законодательства, реорганизованы они в приемные семьи, в свое время их было 8 по республике. Значит, для них дополнительные льготы сохранены, те, которые были в статусе семейных детских домов. Вопрос по поводу жилья и государственной помощи. Как на сегодня дети-сироты обеспечены жильем и идет ли все согласно графику? Потому что у нас действует соответствующая программа и очередь есть. В соответствии с законом постановка на учет граждан из числа детей-сирот, детей, оставшихся без попечения родителей, осуществляется органами опеки и попечительства по мере установления данного статуса. Учет ведется с 14-летнего возраста, предоставление жилья осуществляется с 18-летнего возраста, в зависимости от того, продолжает обучение в учреждениях профессионального образования ребенок или нет, находится на полном гособеспечении. В свое время, еще в 2012 году, Республика Саха-Якутия серьезный шаг сделала, выделила дополнительные средства республиканского бюджета, более миллиарда рублей, с тем, чтобы покрыть ту очередь, которая имела место быть. С того момента изменилось федеральное законодательство, и сейчас сняты возрастные ограничения. Если раньше постановка осуществлялась до 23 лет, сейчас этого нет, к сожалению, а может быть, к счастью, для лиц из категории детей-сирот, детей, оставшихся без попечения родителей. Вместе с тем, общая координация по строительству жилья сейчас возложена на Министерство строительства Республики Саха-Якутия. Средства предусматриваются в государственной программе на эти цели. Вы еще отметили такую неочевидную вещь, что помощь и размер выплат зависит от пола ребенка. Расскажите, как она варьируется? От пола, возраста и состояния здоровья. Мальчик-девочка, то есть минимальный набор, тот, который выделяется, одежда и прочее. То есть, ну, все из средних расчетов. Да, из средних расчетов. То есть платье условно стоит такую цену, брюки стоят столько-то для мальчика, рубашка стоит столько, поэтому... Ну, то есть справедливо ли сказать, что на девочку выделяется дотации больше, чем на мальчиков? Незначительно, но да. С 1 марта заработала горячая линия для семей, готовых принять детей. Какие консультации могут получить люди по этой горячей линии? Горячая линия появилась на уровне Федерального министерства просвещения Российской Федерации, которое осуществляет полномочия на уровне органа исполнительной власти по опеке и попечительству. Появилась она, горячая линия, там с 1 марта 2021 года. Значит, обратиться в круглосуточный телефон 8 800 555 89 81 могут как родители, так и потенциальные родители, то есть тот, кто желает взять на воспитание в семью ребенка по любому вопросу, медико-психолого-педагогическому сопровождению, консультирование индивидуальное и так далее. У нас эти телефоны существовали давно в Республике Саха-Якутия, единый телефон был психологической службы. Хочу сказать, что в нашем центре этот телефон по-прежнему существует. Родители могут обратиться по телефону 40 56 30 в рабочее время с 9 до 16 часов, и специалисты центра, конкретно психологи отдела семейного устройства, проконсультируют по любому вопросу. Как на сегодня объединены приемные семьи? Какие мероприятия для них проводятся и делятся ли они опытом друг с другом?
Спасибо за вопрос. Значит, мы тоже были одним из первых субъектов Российской Федерации, который инициировал создание Ассоциации приемных семей, причем это движение было встречное от органов исполнительной власти и от самих приемных семей как таковых. Форумы в Республике Саха-Якутия проводятся достаточно давно, уже, наверное, более 10, не наверное, а более 10 лет, причем мы проводили это в свое время, когда еще открывался Центр отдыха и оздоровления детей «Сосновый Бор», где, значит, приемные наши семьи вместе с ребятишками, помимо того, что они могли элементарно пообщаться, еще проходили оздоровительные и проходят по сей день оздоровительные процедуры. Эта же форма работы взята на вооружение Федеральным министерством просвещения с 2015 года. Подобные форумы проводятся и в Российской Федерации. У нас Ассоциацию приемных родителей долгое время возглавляла Корякина Надежда Афанасьевна, в народе называют мать Тереза. С прошлого года, значит, у нас новый руководитель, Решетникова Люция Семеновна, приемный родитель из Намского района. Мероприятие и общая координация, значит, приемных семей и в целом вопросов опеки и попечительства занимается, как я уже сказал, Министерство труда и социального развития. Наш центр участвует в программе подготовки, сопровождения, проведения прямых эфиров, которые регулярно проводятся на нашем инстаграме, на нашем сайте, консультирование. Мы проводим школу приемных родителей. Радует тот факт, что количество желающих, значит, принять на воспитание в семью родителей увеличивается. Вот за неполные 3 месяца у нас уже более 35 родителей потенциальных прошли эту школу приемных родителей. При этом мы проводим обучение специалистов органов опеки и попечительства, понимая, что проще и дешевле, наверное, пройти это обучение по месту жительства, поэтому мы обучаем и специалистов органов опеки и попечительства с тем, чтобы они могли проводить эту школу на месте, не усложняя процедуры выезда потенциальных родителей, законных представителей. Что бы вы посоветовали родителям, которые решили взять себе на попечение ребенка? Конечно же, это осознанный ответственный шаг к тому, чтобы взять на воспитание в семью ребенка. При этом замечательные семьи приемные имеются в Республике Саха-Якутия. Я уже называл тот опыт, который был и имеет место быть. Это ранее называвшиеся семейные детские дома, где не одно поколение ребятишек, достойных граждан Республики Саха-Якутия и Российской Федерации, выпущены во взрослую жизнь, и их продолжают патронировать приемные родители. Конечно же, огромная благодарность тем, кто изъявляет желание взять на воспитание в семью ребенка, потому что не секрет, что есть проблемы и в кровных семьях, а уж те проблемы, которые могут возникнуть гипотетически, но, слава богу, у нас таких серьезных проблем не возникает, значит, решаются на месте. Есть и после прохождения школы приемных родителей, и это тоже одна из задач, значит, нежелание дальнейшее потенциальных родителей взять на воспитание в семью. То есть, пройдя школу приемного родителя, человек осознает то, что он не готов на сегодня взять ребенка, и это, наверное, лучше с тем, чтобы исключить дальнейшие отказы. Эдуард Владимирович, спасибо, что выделили время. Спасибо за беседу и удачи вам. Спасибо вам. Об устройстве детей в семьи мы говорили с директором Республиканского центра содействия семейному воспитанию Эдуардом Кондратьевым. Вы смотрели актуальное интервью. Оставайтесь с нами.